Сегодня ты не на год старше, а мудрее и умнее стал. За то, что ты есть у меня, я хочу сейчас поднять бокал. Желаю на работе повышений, пускай к тебе относятся с добром. И пусть любовь моя к тебе, не угасая, оберегает и хранит наш дом. Желаю больше интересных путешествий, пусть будет жизнь твоя безоблачно светла. Простого человеческого счастья желаю я тебе на долгие года. Любви со мной желаю крепко, ведь у нас годами все сильнее. Пусть каждый день в твоей жизни будет как искры бенгальских огней. Так сказать, Илюшенька, сегодня у тебя день рождения, тебя многие, как я уже выяснил, многие поздравляли, родственники, друзья. Вот. Ты мой самый близкий племянник. По породству я имею в виду. Ты рядом находишься, Саша далеко. Это я его. It's okay, я ему не передам. А, все записывает. Илюшенька, дорогой, я хочу тебя поздравить с твоим днем рождения. Жалко, конечно, что твоих родителей здесь нет. Было бы еще лучше, веселее. И пожелать я хочу тебе, главное, это здоровье. Тебе здоровье, такой же молодой, как ты сегодня, хорошо выглядишь. До моего возраста? До моего возраста, хорошо. Значит, это твоя жена хорошо за тобой ухаживает. Ей плюс. Я это вижу. Мама была, ты похудевшей. Я это все записываю? Записываю, все. Да-да. Продолжайте. Значит, всех тепла в жизни здесь. Ты и так много чего добьешься уже. И я думаю, добьешься еще больше. Ты будем бить. Способный парень-мужчина. Или как еще можно, племянник. И давайте тогда выпьем за нашего именинника. Он был здоров.